Вы знаете, так близко разорвалось, мы еще только повставали, и прям я в зале, и вот так аж ходуном угол заходил в хаты. Тут прибегает взять, где Оксана, ну, дочка. Боже мой, вы не можете это все рассказать. Это не дай бог даже до чужого видеть все. И слышу только сзади кто-то кричит. ой, ее убила. В общем, вам не передать. Подбегаем с зятем. Он Оксаночка, Оксаночка. Она вот так вот лежит на левом боку. Потом глаза открыла, говорит, мне надо скорая. Какая скорая? Звонить некуда. Мост разбитый, который до да, центра травматологию. Когда затихло, соседи сбежались, помогли нам в покрывалах ее назад погрузить. И мы ехали на такой скорости, на какой можно. Я и Оксана Надежда. лежала. Губы синие, кровь и грязь. Подъехали до одних этих, ну же, этих военных на пропуске. Они только глянули, и чейки вот так махнули. В общем, привезли ее сюда, они, правда, ничего не скажу. они молодцы взяли, положили. Представляете, привезли мы, наверное, начало девятого. Они давай останавливать кровь. Там кое-как они обмыли там ее, и я там вытирала. Мы взяли на операцию ее в операционную. Без 15 час. Вывезли они ее без пяти пять. В общем, ей понадобился какой-то дорогой вот тут аппарат. Ну, подойдете, можете ее сфотографировать, просто она разговаривает Сейчас ей кровь вливает. Ну что, на, на, всей системе. Ну вот пока нас больница сказала, пунцеры спасают. но они сказали, что это вот, что, говорит, стоит где-то 40 тысяч. Ну вот представьте, с нас 40 тысяч. С чего? Да. Я в больнице живу. Столько, сколько понадобится ей. Сколько? А ну, вот это тут это он сказал, врач, мы сделали ну, все, что а, можно. А, Вынули что осколки, но, но не все. все. А мы не оста... все осколки не просто не в да. состоянии удалить. А Уже будет два месяца 18. -го. Вот сколько нас стреляют. И наша вот Янка попала под две бомбежки. Вот видеть, выходить, так выскочить всем и глядеть, все разбили. Так что вот не знаем, что и как кончится. И как, если кончится вот это все, вообще до зимы, если. Разорвалась мина. Брат младший пронес другим А брата сколько? 17. А что с ним? Умер. Просто где-то взял, да. Мальчик вот второй тоже? Да. А ты рядышком был? У нас много там было. Девять человек. Что со стороны и Трое умерло. И остальные в больнице. У вас э, в Берестовом какие-то были военные действия? Не было. Ну, просто откуда-то залетело? Ну, они где-то ходили куда -то. Что они хотели с ним делать? Не знаю. Это было 30 числа. Мы где-то дней 10, наверное, сидели дома. Здесь четверо детей. Потом вышел по хлеб в магазин. Начался минометный обстрел. И все ближе и ближе. Я то лег на землю. Там были. Шпалы железобетонные, кто за ними спрятался возле живых там и осколками. Одна на вылет. Нога, вторая. Почему вы не хотите выехать на время хотя бы? Во-первых, некуда. Во-вторых, малолетние дети. Мы вдвоем с женой не справимся с ними. Куда-то ехать. Двойняшкам по два года. Дочке четыре года. Старшему 10 он инвалид. Куда ехать? Зачем? На что жить и все такое. А где вы работаете? Что сейчас работает? Ну, сейчас не работаю. Ставил центры заняты. Я так работал на заводе ВРЗ по паспорту. Экспедитора. И что там сократили или нет? просто тяжело с четырьмя. Два няшки все таки Ми приїхали до Артемівської районної лікарні. Сюди привозять важко хворих, постраждалих з Первомайська, з Попасної, так само з горлівки. В багатьох цих містах не можуть надати допомогу. Тут знаємо, все таки з цифрами складно, але понад 100 хворих поранених було тільки в липні. За останні вихідні приїхало 16 військових і. П'ятеро цивільних, досі є люди, з якими ми спілкувалися, когось перевозять, потрібна, звісно, допомога. Наприклад, там автомати апарати зовнішньої фіксації, кожен з них коштує 20-30 тисяч гривень і є волонтери, але їх не дуже багато, тому поки лікарня обходиться власними силами, якихось додаткових. Коштів на це не виділено, та тим паче лікарня підпорядковується Донецьку, де свої проблеми, тому звідти допомоги особливо не можна чекати, але лікарі усілякої її не дають. Не з всіма можна говорити, зокрема з військовими. Але також знаємо, що наприклад сьогодні один боєць загинув, його просто не довезли живим.